Всем привет, дорогие друзья! У нас сегодня интересный выпуск подкаста с Даниилом. Мы с ним познакомились буквально несколько дней назад, потому что я стал активно комментировать в его телеграм-канале, который называется как? Дневник Комбеза. Дневник Комбеза, вот. И меня само название даже, знаешь, увлекло, думаю, прикольно, забавно, так не как-то не банально названо. Вот. И у тебя реально в канале поднимались темы по безопасности мобильных приложений, которые я, честно говоря, вот в таком развернутом варианте нигде ни у кого не видел. В основном какие-то общие вещи читаешь и думаешь, ну, как бы, как это все применить. А у тебя реальные утилиты, которым реально люди пользуются. И я прям, не знаю, мне очень понравилось. Поэтому вот, как раз поговорим сегодня с тобой. Во-первых, расскажи о себе и вот как ты вообще в эту сферу пришел, почему тебя сподвигло именно заниматься вот этой интересной сферой. Всем привет, меня зовут Даня, я по профессии Mobile Application Security, занимаюсь в качестве безопасности как раз таки мобильных приложений. Что сподвигло прийти? Да, тут достаточно просто. Я в свое время, учась в школе, ковырял всякие девайсы, ковырял мобилки, переустанавливал на них различные прошивки. Потом каким-то образом попал вообще не в степень компьютерной безопасности на радиофизический факультет. Оттуда, долго программируя, перепрыгнул на компьютерную безопасность, благо современное образование позволяет нам переводиться. Мгм. Ну и там все закрутилось, завертелось. Я занимался, активно играл в CTF за команду Сайбирс, ну и за несколько других команд, писал CTF-ки. На самом деле я никогда не думал, что моя жизнь и моя профессия будет связана с мобильными приложениями, но так получилось, что я готовился стать человеком, который будет анализировать трафик различных приложений, писать всякие правила под сурикаты и так далее, то есть Мгм. заниматься развитием фаерволов, НКФВ и других подобных средств. Но в тот момент, когда я искал работу, действительно работу по специальности, уже не хотел там работать фрилансом, либо уходить в разработку, а хотел заниматься именно компьютерной безопасностью и именно инфобезом. Так получилось, что когда я походил по собесам, собесы с исследованием трафика, их было мало на тот момент, и мои знакомые просто мне предложили, а давай ты сходишь на собеседование Application Security, у тебя достаточно богатый опыт Бэкграунд, ага. бэкграунд игры в CTF, плюс ты был разработчиком, плюс у Давай, извини, тебя на достаточно секундочку, на Мгм. секундочку отвлеку. CTF давай расшифруем. Это Capture the Flag, я так понимаю, если так расшифровать. Да, это Capture the Flag, это соревнования условно хакеров. Их бывают два вида. Олимпиадные соревнования, это когда, условно говоря, у вас есть там задание, как в Олимпиадке, вы должны его решить. Мгм. Это может быть задание по типу, у вас поднят какой-то веб-сервер, найдите на нем уязвимость, проэксплуатируйте ее, добудьте конфиденциальную информацию в виде флага. И может быть соревнование типа Attack Defense. Это Мгм. когда вы представляете себя команду защиты и команду хакеров одновременно, то есть Blue Team плюс Red Team. Вы М. атакуете команду противника и защищаете свою инфраструктуру. То есть и О, это в реальном времени, это полноценные большие соревнования. ну То это есть я вообще... участвовал в обоих форматах и несколько раз. Ну, то Мгм. есть я в Attack Defense я играл, наверное, больше 30 раз уже в своей жизни. Я думаю, что, причем, я думаю, что в районе 50 уже, судя по количеству соревнований. То есть получается, что две команды, значит, одна задача одной полностью взломать систему безопасности и пройти, допустим, да, снова добыть пароль, а другая значит защитить, но при этом защита, она может постоянно видоизменяться, да, то есть можно что-то, какие-то новые А, фаерволы ставить, закрывать порты или как, или вообще не так понимаю. Нет, смотри, во-первых, команда не две, команд Ага. намного больше. На А. последнем CTF, в котором я уже участвовал как организатор, это был Сибирь CTF 2025 года, там было, насколько я помню, 30 команд. И у каждой команды есть свои сервисы. Что такое сервис? Это, условно говоря, там приложение, например, там банк. То есть у Мгм. тебя на твоей виртуалке разворачивается банк, у другой команды точно такой же сервис разворачивается, и задача команды противника атаковать твою инфраструктуру, имея доступ к исходному коду, имея этот сервис и патча его на ходу, то есть они патчат свой сервис, и за счет Ага. того, что они находят уязвимости в своем сервисе, пишут эксплойты на эти уязвимости и атакуют команду противника этими эксплойтами, твоя же задача делать то же самое, что и другие команды, просто делать это быстрее, лучше и более активно. Слушай, это очень интересная вещь. Я помню, когда я поиграл первый раз, это был 2020, начало 2021 года. Ага. Для меня тогда, когда я первый раз поиграл, было ну просто такое, типа, я ничего, честно говоря, не мог делать на Attack Defense, мне просто дали сервис, я говорю, чувак, ищи здесь уязвимости.
На тот момент мой бэкграунд был, ну, я там примерно знал, что такое SQL-инъекции, немножко шарил в вебе, но мне попался сервис бинарный, и с реверсом я тогда очень сильно встрял. То есть был бинарник, нужно было его расшифровать, там выдрать из него какие-то секреты и А, потом эксплуатировать их. Ну, был бинарник, нужно было найти. Короче, в чем идея была примерно бинарника? Насколько я помню, там был захардкоженный ключ, благодаря которому можно было выполнить. Короче, за счет того, что ключ был у всех одинаковый, он содержался в бинаре, ты мог в этом бинаре выдрать ключ, его Мгм. эксплуатировать за счет того, что ты знаешь этот ключ, и эксплуатируя этот ключ, доходить до RCE, Remote Code Injection, то есть исполнять код в этом Мгм. Мгм. бинарнике. Ты мог просто приходить и по факту в этот бинар закидывать shell, вытягивать все флаги автоматически. И флаги, Ага. если что, это секретная информация, они в Attack Defense важны для того, чтобы ты с помощью флагов доказываешь, что ты взломал, и то, что ты взломал и воруешь активно. Чем больше Мгм. флагов ты своровал у другой команды, тем считается, что ты лучше играешь. То есть на основе флагов, на основе количества сворованных флагов, на основе того, как твои сервисы устойчивы, неустойчивы, сколько они лежат, как они упали, и других некоторых метрик высчитывается твоя активность ТФ и высчитывается весь рейтинг. Клево. Ну, по сути, чтобы в этом всем участвовать, нужно зарегистрироваться, да, на специализированных сайтах, нужно пройти какой-то тренинг. Ты вообще как вот начинал с Слушай, чего? если говорить именно про Attack Defense начинается с Jeopardy. То есть всегда мы идем сначала с более простого формата, с формата таскового CTF. Мы учимся Мгм. решать простые задания, учимся решать олимпиадный формат. Когда мы понимаем, что олимпиадный формат нам скучный, мы ищем команду из 5 человек и Мгм. просто врываемся на CTF. Мы можем ничего не знать, но в Ага. процессе того, когда мы играем в CTF, мы начинаем понимать, так, вот здесь мы можем там посмотреть порты, мы понимаем, какие сервисы, мы понимаем, как их выкачивать, мы понимаем, Мгм. что если там все зависит от правил, можно использовать Firewall, нельзя использовать Firewall, тоже как бы специфические правила. На некоторых соревнованиях можно, на некоторых нельзя. А, То есть смотрим по ситуации, анализируем сервисы, пишем эксплойты, патчим свои сервисы, защищаем их таким образом. То есть это Мгм. все учится только вот в реал-тайме. Почему к этому нельзя подготовиться, вот как ты сказал, взяв там тачки с Хакзебокса? Да-да-да. Ну, Ага. потому что здесь немножко другая специфика. Это можно наработать тасковыми CTF-ами, но здесь специфика, почему Attack Defense так полезен для специалистов по информационной безопасности. Прикол в том, что вы здесь оттачиваете прям реальные навыки. Вы учитесь пентестить автоматически, вы Мгм. учитесь защищать свою инфраструктуру, то есть для ребят, которые занимаются инфраструктурной безопасностью, ну, вы учитесь отлавливать атаки в трафике, вы берете, записываете кусок дамп трафика, смотрите, как человек атакует ваш сервис, видите, на каких моментах он крадет у вас флаг, анализируете вот эту всю цепочку, с помощью которой он атаковал, то есть по факту исследуя весь киллчейн, саму киллчейн цепочку, и видите, как вообще прошла атака. То Мгм. есть по факту, блин, вы учите специалиста в игровом режиме, но специалист выходит уже с этими навыками, то есть он выходит с пониманием того, а что в этом трафике не так, а где человек стырил. Да, понятно, что есть ситуация, когда пентестер приходит на работу и говорит о том, что, блин, а где флаг? Ну, как бы это уже побочный эффект, такое тоже бывает. Типа путает уже терминологию, да? Уже запутался настолько, что уже не понимает, Нет, где реальность, где что. просто понимаешь, специфика работы на сегодняшний момент, когда ты играешь в CTF, все-таки нужно понимать, что это игра. Мгм. И нужно четко различать, где ты применяешь свои навыки, и что на работе тебе не нужно будет искать флаг. У Мгм. тебя есть другие вещи, то есть, типа, ты не сдаешь флаги, ты стараешься работать, ты ищешь проблему и Да. доказываешь, что она эксплуатируема. В CTF учат хардам, хорошим хардам. Но CTF не учит софтам. А вот, по крайней мере, в моей специальности софты это очень важно. В общем, Application Security это ребята из разработки, тестирования, с которые прошли некоторое обучение от команды Application Security и впоследствии приносят импакт самой команде. Ну, идея в том, что в итоге ребята эти приносят какой-то чек-лист, говорят, чувак, мы тут видим странную активность, мы можем перебирать айдишники, это небезопасно. Они приносят тебе это, а это там типа САС не нашел, ДАС не увидел, сканеры у тебя там сказали вообще, ну как бы такого нет, а человек нашел, и человек принес тебе и говорит, блин, вот здесь есть проблема. И Давай вы только сначала, действительно, слушай, расшифруем Dust, SAST и SCA. Это что, если так вкратце и по одному буквально пунктику? ну давай, SAST это статический анализатор кода, это один из видов сканеров, когда мы
В общем, давай начнем с более глубоких. У нас есть цикл разработки программного обеспечения. SDLC, да. Ага. Да, я думаю, что любой разработчик, тестировщик с ним знаком. Есть такое понятие, как Secure SDLC, его, короче, иногда сокращают. SDLC тоже говорят, Мгм. SSL SDLC. Ну, не суть важно. Идея в том, что на каждом этапе мы добавляем туда проверку безопасности. На каждый этап просто добавляется безопасность. Ну, там, например, на этапе проектирования туда вы приглашаете архитектора безопасности, вы проверяете, что у вас в продукте не допущены какие-то критические ситуации, вот эти моменты разжевываются. В этом подходе, если мы с DLC растянем во временную линию, ну, то есть просто по таймлайну раскидаем, есть два подхода обеспечения безопасности. Shift Left и Shift Right. Мгм. Мгм. Shift Left — это когда мы пытаемся поймать баги на самом начальном этапе. И самым классным здесь ситуацией есть, когда мы написали код, и мы сразу его проверяем. Но проблема в том, что человек не может чисто физически, ну точнее он может, но требуется очень много людей для того, чтобы проверять весь код. Для этого в свое время очень умные ребята придумали правила, по которым можно искать, например, уязвимости. Но чаще всего на самом деле просто састы берут и грепают по коду, ищут какие-то особенности и паттерны в коде поведения, ищут эти паттерны и по факту за счет нахождения определенных паттернов говорят: вот здесь возможна уязвимость. Это пример статического анализатора кода. Ну, например, там, пример того, что найдет вам любой относительно нормальный SAST. Вы используете в коде exec и Типа вставляете JADX, да? туда какой-нибудь... JADX это SAS, по большому счету, да? Нет, Э, JADX Или это вообще APK. это не SAST. Нет, Окей. JADX это тулинг для реверса. Это вообще отдельная тема. Все понял. Я просто, видишь, только знакомлюсь. Так, ага. А что Из примером какой-то СА- утилиты? ну, давай из састов, например, CodeQL, Мгм. MobSF Scan, Мгм. еще что там, 7 grep, блин, ну накидывать дальше можно. У AppScreener, это российская тулза, можно, есть SAST под капотом. Ну, тут можно еще кучу всего накидать, но не суть важно, я думаю, что хватит почитать. То есть это А, не реверс даже еще, да? Это не реверс инжиниринг вообще ни разу, это просто это анализ не чего-то реверс. другого. Это тот момент, когда у тебя есть доступ к исходному коду. В Ага. ShiftLeft идея в том, что у тебя есть доступ к исходному коду, и ты за счет того, что у тебя есть доступ к исходному коду, определенными паттернами ищешь в нем вещи, которые могут быть уязвимы. Пример такой уязвимости. Ты используешь exec и туда запихиваешь баш-команду, а в баш-команду пишешь, ну, не знаю, там, какие-нибудь параметры, которые ты пихаешь извне. Ну, например, там, у тебя есть веб-сайт, ты из урла одним параметром передаешь туда там какой-нибудь, не знаю, там юзернейм, по которому вы ищете в операционной системе. И этот юзернейм запихивается в exec в твоем коде, исполняется по факту башем у тебя на системе. Но это прям RCE-шка, причем вот такая Ну это красивая, какой-то и ее malware, састы уже уже какой-то найдут. malware, по большому счету, уже какой-то вредоносный Не, код может это вписываться. еще не... Это не малварь, это уязвимость. Это Мгм. Мгм. RCE, Remote Code Injection, Мгм. удаленное исполнение кода. Мы вообще не говорим сейчас про реверс. Реверс — это немножко в другую степь. Сейчас я расскажу то, что ты просил. Вот то, что я рассказал, это сканеры исходного кода, это SCA, ой, это SAST. Мгм. Что такое SCA? Этот SCA — это тоже подход shift-left. По факту мы анализируем библиотеки, мы анализируем зависимости за счет таких штук. Ну, банальный пример. Вот у тебя есть мобильное приложение, ты идешь, скармливаешь ему утилитки, которые делают из него сбом-файл, по факту сборка всех зависимостей, которые есть, и стравливаешь это какому-нибудь сканеру по типу dependency track, который идет и ищет, в каких библиотеках есть у тебя проблемы обнаружены Мгм. уже. То есть он идет в открытые базы данных, смотрит, что в этих базах данных есть ли проблемы в этих библиотеках, в конкретных версиях этих библиотек, и тебе говорит, например, вот здесь у тебя там что-нибудь, например, какой-нибудь block injection есть в этой библиотеке или еще что-то. Точно, И какой-то версии, да, вот, определенной, допустим. Какая-то версия такая-то, в ней есть эта да, уязвимость, да, потом да, ее, допустим, да, нет. Ага. да, да. Мгм. Этой штукой заинтересовались в России активно после того, как прошла новость о том, что у нас могут в библиотеках быть подложены всякие зловредные методы. То есть, когда у Мгм. нас, насколько я помню, вот буквально год-полтора назад в библиотеке подсовывали вредоносный код специально для того, чтобы, ну, политической ситуации Да, просто да. сделать кому-то плохо. И Мгм. вот Мгм. этой штукой заинтересовались и активно начали внедрять именно для того, чтобы избежать такой ситуации.
но она еще дополнительно позволяет нам анализировать, а насколько глубока у нас может быть проблема. Если в одной определенной библиотеке обнаружили уязвимость, мы можем за счет того, что знаем, что версия этой библиотеки у нас используется, знаем, что у нас в коде, понимаем, что вот найдена проблемная библиотека, говорим разработке, пора ее обновлять, причем это там задача с приоритетом, потому что вот в этой библиотеке есть такая-то проблема, у нее такой-то уровень критичности. И это помогает нам тоже обеспечить некий уровень безопасности нашего кода. Это Мгм. все, когда мы говорим про Shift Left. Это один подход, то есть подход SaaS TSA это один вариант, когда мы работаем с исходным кодом. Вариант второй. У нас нет доступа к исходного кода, и мы сейчас говорим про Shift Right. Это как раз-таки, когда мы говорим про динамическое тестирование. Здесь нам приходится познать, что такое Dust. Dust — это динамический сканер. Примером такого динамического сканера, например, для веб-приложений является Nuclei. Можно отнести к динамическим сканерам PubSuite всякие, Avast, Zap и так далее. Что это такое? По факту вы берете и сканите, например, свое веб-приложение на возможные эндпоинты, запихиваете туда всякий мусор, пытаетесь допихать туда SQL-инъекции во все параметры, допихать туда XSS и так далее. И пытаетесь с этим как-то работать, обрабатывать результат. Эта штука вполне себе нормально рабочая. Она просто показывает нам, насколько мы защищены внешне, с внешнего периметра. По факту мы работаем уже с работающим сервисом, То который есть собранным, пихаем по это факту. уже не исходники, да? Это уже не исходники, это именно уже готовый. Это уже не исходник, это уже Мгм. готовый поднятый сервис. По факту это какой-нибудь, ну, пример, когда мы работаем с нуклей, это у нас готовый внешний какой-нибудь веб-сервис, в который мы скармливаем нукле с определенными параметрами, нукля проходит по нему, проверяет его там на все возможные CVE-шки, пихает ему туда все что угодно и пытается его как-то раскурочить для того, чтобы он выдал какую-либо активность. Например, нукля прекрасно ищет те же самые CVE-шки, и это просто, ну, мы считаем, что очень хороший результат может выдавать благодаря тому, что когда мы работаем с Dust, мы просто видим, а что у нас есть сейчас в реальных условиях. То есть, если нам Dust что-то сказал, и мы пришли и подтвердили, что это эксплуатируемое, но мы нашли достаточно серьезную проблему, потому что у нас с вероятностью 90% торчит у нас наружу. Ну, то есть, в Dust работает наружу. Когда мы говорим про SAST, у нас там есть еще разработческие ветки, тестовые какие-то файлы и так далее, там бывают фолзы. В Dust, конечно, фолзов меньше, они есть, мы, конечно, понимаем, что в сканере может быть фолзить, у него могут неправильное срабатывание, но все-таки, когда мы тестируем извне, мы в большинстве случаев получаем то, что у нас есть торчащая наружу проблема. Ну, Вот. допустим, это же не только мы говорим про веб-интерфейсы, да, мы говорим в том числе, допустим, про Android-приложение, допустим, если там есть, можно вызвать какие-то интенты, либо влезть в определенные activity, что-то там видоизменить, об этом тоже говорим, Да, да, с да, Dust? да, Мгм. да, да, говорим однозначно. Понимаешь, просто когда мы говорим про Android-приложение, у нас из дастов на сегодняшний момент практически ничего нету. У нас есть Мгм. Stingray, ребята, которые сделали Dust, но проблема в чем? У Stingray это платный коммерческий закрытый Dust, чтобы туда попасть и попробовать его потестировать, понять, как он работает. Там нужно заплатить денег. Мгм. Мгм. Вариант второй. У нас есть MobiSef. Но если ты посмотришь на MobiSef, MobiSef умеет одну вещь и ту не до конца. У него есть одна функция Dust, это попытка отрубить SSL-пининг, но Мгм. проблема в том, что у него нет никакого анализа. То есть по факту у тебя просто запускается FreeDescript, цепляется к определенной функции, как будто бы ее отрубает, чтобы она отрабатывала как будто бы корректно, но дальнейшего анализа нет. У нас там нет никакого митом прокси, до которого мы можем достучаться и посмотреть, а трафик стал открытым или нет. Мы вообще видим трафик или нет. Мы Ага. не можем никак анализировать поведение мобильного приложения в этот момент. И вот с мобилками в Dust есть большие проблемы. Если с SAST и SSA проблемы местами решаются, хотя в iOS и с SSA большие проблемы. То есть с анализом зависимости в iOS все-таки проблем много. Для анализа динамически iOS, Android сейчас у нас есть только динамический анализ, динамический М. ручной анализ. Что Ага. это значит? Мы не можем пока что ничего автоматизировать. Все, ну то есть М. в чем проблема динамического анализа? У нас есть какой-то тест-кейс, который должен запускаться на телефоне. У нас есть, условно говоря, FreeDescript, который цепляется к определенным методам и проверяет их на безопасность. И у нас есть анализ после произведения работы FreeDescript и тест-кейса нашего.
Вот если тест-кейс для выполнения на мобилке мы автоматизировать сейчас можем, запуск предоскрипта мы автоматизировать можем, то вот выполнение последовательного анализа, который происходит уже после выполнения наших проверок, и вот как раз-таки разбор, а прошел ли наша атака, произошло ли, с этим есть проблемы. И пока что ни один сканер на рынке, кроме Stingray, не умеет это делать, короче. Но Stingray платный, и мы не можем к ним прийти просто и сказать: ребят, мы хотим посканить наше приложение, давайте за бесплатно. То есть надо в любом случае платить деньги, надо заключать с ним договор, а хотелось бы, чтобы в open source у нас это было. Деньги, это, по-моему, так немалые, там, да, там, под конкретную компанию, там, по-моему, серьезные. Ну, слушай, можно сходить к Юрию Шабалину и спросить у него в личке, сколько стоит. Я думаю, что он скажет. Понятно. Слушай, хорошо, давай чуть-чуть от такого обсуждения чуть пойдем в сторону того, что почему вообще компании, в принципе, настолько плохо относятся к безопасности приложений. Ну, давай попробуем поговорить на эту тему. Смотри, когда мы говорим про приложения, во-первых, безопасностью приложений чаще всего занимается application security. Мгм. Именно вот самой безопасностью, как если мы говорим про чистые хардовые моменты, которые закрыть уязвимости и так далее, этим чаще всего занимается application security в команде с разработкой. То есть они ходят вдвоем, типа, они ходят, application security ходит к разработчику, говорит, что, чувак, вот тут проблема, давай исправим, это все там через бизнес-процессы протягивается каким-то образом. И, во-первых, исправление уязвимости это сложно. Если у вас большой финтех, бывает такое, что процессы не движется. Бывает такое, что бизнес может сказать: да что ты со своей безопасностью сюда пришел, у нас там Мгм. деньги, как бы, а тут ну, ты с безопасностью пришел, зачем нам это надо? Пока бизнес не видит проблемы, пока бизнес не видит, что он теряет деньги на этом, ну, а зачем это исправлять? То есть пока вы не доказали, что вот эта штука может принести финансовые потери, бывает такое, что бизнес это исправлять не будет хотеть, потому что на это нужны ресурсы, на это нужны потребности, этим нужно заниматься. Ну и как бы человека часы здесь тоже нужны. Момент номер два. Чаще всего команда безопасности завалена исправлением других проблем. Application security, то, что они заняты очень сильно бывают, Мгм. ребята. Мгм. На самом деле, нормальная ситуация. Команда Application Security может быть просто занята очень сильно, у нее могут быть свои KPI, свои цели, они просто могут не успевать исправлять то, что видят там пентестеры. Для этого существует как раз-таки программа Bug Bounty. То есть ребята ищут баги, приносят команде Application Security, они как бы должны заниматься дальше исправлением. Плюс может быть такое, что ты приходишь в команду или в компанию, а процессы Application Security еще не выстроены. То есть Мгм. процесс DevSecOps, он сейчас называется по-правильному, то есть или SDLC, Software Development Lifecycle, то есть цикл безопасной разработки не выстроен. И есть большая проблема в том, что эти процессы еще не у всех компаний выстроены. Бывают такие компании, в которых они вообще не выстроены. Мы только начинаем вкатываться в эту сферу. У нас Мгм. еще нет готовых концептов, у нас нет просто не обкатанные эти рейсы. Нет достаточного количества специалистов в этот раз. Потому Мгм. что, ну, все на рынке хотят получить, не знаю, там, мидов, сеньоров, а у нас даже джунов нет на рынке. Ну, то есть ты буквально выходишь на рынок application security и, ну, ищешь кандидата полгода, а то и Так что, год. Я знаю такие вакансии. дорогие слушатели, вот видите, очень интересный рынок, в который можно вкатиться, и, в принципе, почти нет конкуренции, получается, да, то есть можно начать буквально с самых вот, азов и быстренько докатиться до весьма неплохого инженера по эпсеку. Особенно мобильные. Мы уж не говорим про десктоп, еще может что-то есть, да, а по мобильной, наверное, вообще там. Слушай, но мобилки, если мы про это заговорили, мобилок очень мало. Мобилок очень мало в плане того, что если процессы самого банального Web Application Security, они как-то выстроены, есть компании, в которых до сих пор считают, что человек, который тестирует веб, может грамотно тестировать и мобильные приложения. А все-таки это абсолютно разные сферы, абсолютно разные подходы. Я бы сказал, что да, согласен, в мобилках есть веб-уязвимости, есть WebView, есть проблемы, связанные с WebView, но мобилки это не веб, это не то же самое. Они похожи, но брать специалиста по вебу, говорить: чувак, вот ты вчера там, не знаю, JavaScript анализировал, а сегодня ты пойдешь нативную библиотеку на C++ реверсить, ну, это бесполезный пул. Проблема в том, что нет специалистов, нет кадров. Мгм. И когда ты Мгм. приходишь на рынок и говоришь, что, блин, ребят, я mobile application security,
тебе рекрутер такой, есть два варианта. Рекрутер говорит такой, блин, чувак, сколько денег мы тебя нанимаем? Либо второй вариант. Чувак, ты вообще чем занимаешься? Нам вообще-то вебер нужен. Ну, то есть, типа... Ну, то есть, да, смотри, это не тестировщик. Тестировщик занимается там кликанием кнопок, просто автоматизацией тест-кейсов. Не программист. Программист пишет код. А App Security что-то между этим, и помимо этого он понимает и в той, и в другой сфере. То есть, немного тестировщик, немного программист, и еще человек, который просто шарит вот в связке всего этого, да, я так понимаю, по большому счету. Слушай, это пентестер, специалист по Мгм. тестированию. Ну, пентестер по факту это и есть специалист по тестированию, это тестировщик, который умеет в безопасность. По Мгм. факту это разработчик, аналитик, кто еще? Может быть немножко реверсер и чуть-чуть разработчик. Вот тебе по факту application security. Единственный момент, чем глубже человек в каждую из этих сфер уходит, тем лучше application security он становится. Объясню Мгм. почему. Потому что application security, одна из его основных задач, это все-таки работа с разработкой. И когда ты работаешь с разработкой, говоришь с ними на одном языке, ты лучше просто понимаешь продукт и лучше работаешь с ребятами, которые работают в команде, и ребята понимают тебя лучше. Когда ты лучше понимаешь продукт, прийти задать вопрос на 5 минут и прийти задать вопрос на 15 минут, это Мгм. абсолютно разные задачи. И Ну, это на самом реально. деле очень важно. Да, сейчас все сферы, даже тот же QA, да, если мы говорим про QA, 10 лет назад это был просто человек, который кнопки нажимает, а сейчас QA это человек, это DevOps немножко, который билды может релизить или разбираться там с какими-то дэшбордами, понимать, как вообще там Firebase как работает, ну, все что угодно, по большому счету. Друзья, спасибо всем за просмотр, у нас тут немножко проблемы были некоторые с связью, с Данилом на самом деле очень интересно говорить по поводу безопасности и мобильных приложений, в общем-то, я всем вам советую зайти в его блог «Дневник Комбеза» в Телеграме. Там очень много полезной информации, вот, поэтому очень советую. Также подписывайтесь на мой канал и нажимайте лайк, ставьте лайки. Всем спасибо. Пока-пока. Пока.